Эй, мы берем только лишь оптом. Хули тот сраный мешок, брат. Деньги ведут за решетку. И вокруг так много шобла. Я давлю с дымом на обыске. Состояние овоща. Глаза смотрю этой суки. Да, да, я хочу, но не помощи. Они напишут, что хулиган. Найден косяк или пару грамм. Заберут бабки наликом. Слепит железное алиби. Чисто прибыли убыли. Их появление кругами. Нами все дауны убраны. Ищи нас скоро на Урганте. Обидишь семью, станешь глупеньким. Последний фильм станут сонненьким. Спустили в башне, станешь умным. Не нужно гулять, а мне шумок дым. Да, мы банда на уровне. Стреляем так, что берем только фурами. Если встретились дулами, пушки не урони. Не урони, уволи, эй. На студии курим и угорим. Черные маски чернее, чем уголи. Сколько наступа не пугали. Ты все равно здесь выглядишь пугалом, уясни. Я не скажу, где ловеха друг. Мешки под глазами нас соль дадут. Кто тут нас палит, нога на грудь. Натяну тетиву, не шучу. Я очень скромный, с ноги в окно. Я очень скромный, но я готов выйти сухим, брат, хотя тяжело. Даже если тут не занесло. Музыка машет на полный бак. Вечером пати закинут на лук. Братка попили, мы знаем как. Девятый год, это чистый фан. Кстати, хайли, сошли на дно. Как мы тут жили, бро, тебе не все равно. Да, это было кино, не поверим. Никто следи за собой, дурачок. Да, мы банда на уровне. Стреляем так, что берем только фурами. Если встретились дулами, пушки не урони. Не урони, ували, эй. На студии курим и угорим. Черные маски чернее, чем уголи. Сколько наступа не пугали. Ты все равно здесь выглядишь пугалом, поясни.
девочки в трусиках Виктория Секрет. Еду с подругой на блядке в 12-й дистрикт. Девочки в трусиках Виктория Секрет. Еду с бочи на блядке в 12-й дистрикт. Девочки в трусиках Виктория Секрет. Я бы тебя опасала, что ты знаешь, да как надо сосать, да ебал я ваш пандус. Вся такая мандама легко удалась, и кстати, не побрита манда. Насвел ты манда где-то там, в московских городах. Будь ты абраганы, идите нахуй, я простой хулиган. На кодировке вы бабки, оставляю помаду. Такая киса на найках, дрочи, когда не хитрый, паша на майке. Аргентина и майка 05, ты даже не шкура, сука, ты, блядь, повелась на его иномарку. Сейчас в клубах под марками вдаль фонари светят ярко. Я твоих, ты будешь дояркой, я буду сердечно рядом. Да с тобой все будет в порядке, сука. Девочки, в трусиках, Виктория, еду с подругой на блядке в 12-й дистрикт. Девочки, в трусиках, Виктория, секрет. Еду с ночи на блядке в вы не решайте за чужих, решайте то, что ваше. И нам не надо вешать, и мы тут сами башим. Мы и башим в кашу, пока ты жрешь барашу. Не пиздюки с чуваши, а не китос и паш Маша. Эта девушка с красивой жопой, тихо выключая свет. Нежно слышишь ее шепот. Да нам похуй, как-то не видали ее ни разу. Слышали, говорят, у нее два разных глаза. Шумная газа и в рубика джаза. На хорошие товары, если что, нам утимазу. Зазу, за-за-за-за-за за. Хочешь прикормить меня, ты готовил типа музыка. Музыка, музыка. Если девочки могут свои стейка, наверняка не стоит писать много откровений. Парочка, не есть то, что надо признание. Надо делать от души, чтобы проникать в сознание. Много заебатых слов, выдающих. Девочки в трусиках Виктории. Девочки в трусиках Виктория, еду с бочи на блядке в 12-й дистрикт. Девочки в трусиках Виктория, секрет, еду с подругой на блядке в 12-й дистрикт. Броня не пробита. Сижу на полу и жду, когда выйдет из душа. Потом еще жду, пока волосы
до суши. Около рестика жду по полчаса перед ужином. Иду в тачке, пока свою песню дослушаю. Потом сижу и жду от нее голосового. И в этом нету ничего такого. Я жду ее с цветами в аэропорту. Я ждал ее всю жизнь, я еще подожду. Я подожду, пока она закончит все свои дела. Ну или хотя бы почти все. Я на связи даже ночью, где бы она ни была. 4/7. И пока она тусит со своими знакомыми, я лучше подожду ее дома. Ведь я ждал ее, сука, так давно. Ма, давай откроем окно. Давай откроем окно. Ма, ведь мы с тобой дома. Твоя нагота, тебе так идет. Да еще я тот. Давай откроем окно. Ма, ведь мы с тобой дома. Тебе так идет, да еще я тот. Ма, давай откроем окно. Ма, мы с тобой дома. Я могу так, тебе так идет, да еще я тот. Ма, давай откроем окно. Ма, мы с тобой дома. Я могу так, тебе так идет, да еще я тот. Следующий день в другом городе выступать с перебоя. Сейчас люди не понимают, что это такое, когда я отказываюсь от дудки. Я вам открою секрет, это не секрет. Так что моя милиция может спать спокойно. Будет вообще в натуре. Лучше дайте мне чайник с горячей водой. Или давайте я сам, просто покажите, где здесь кулер. И хули, теперь у меня в чемодане ничего запрещенного, только добрый запас чая. И когда я прилетаю в другие города, мне нужна только розетка, вода пока была всегда. Это ведь не наркота, он же не пьет, ну да. Но чай бывает разный, есть опасные сорта. Я составил группу лидеров из каких-то соображений, решил провести некоторые параллели. УЭФ я могу сравнить с амфетамином. Я не пью его часто, он разгоняет меня слишком сильно. Я завариваю термос и беру с собой в машину. Это немного в течение дня, день бывает длинный. На втором месте у меня сегодня все как планчик. Идет как надо, со стаканчиком в стаканчик. Он так по-доброму, мягко колпачит. Его может даже девочка, но лучше к присутствию мальчик. Итак, первую строчку моего хит-парада я смело отдаю большому красному халату. Вот что мне понравилось, так это дахумпау. Чай не тянется здесь, хватит, доставая траву. Люблю чай, как панда любит бамбук. Так же, как любит ветрюгую траву. В чайной кухне без обмана, нет, это не трюк. Поставь чай, кто придет. Визиту всегда имею десяток граммуль. Да весь состав у из моих рук это петлю. Расфасованный вес или спрессованный круг. Это чайник вянец. Ну чё, Васянем, присядем. Есть малёха да хумпау, пуэрчика еще сами. Куришь? Не куришь, красава, я тоже бросаю. Шучу, просто милый в ларёк. Да и вставила не слабо, сколько постоянно. Чайник вянец, заваривай состав. И детка и Ваня на какой-нибудь прибитый катик. Видка, кастрюлька, заряд и брата не очень любят, напиши бутылочку. Официантка родная, можно графинчик кипяточка. Еще кипяточка, еще кипяточка. Нет, просто кипяточка. Прохожу досмотр в аэропорту. Ваш рюкзак, как? Что у вас тут? Комменты, досмотр, короче, весь замут. Капитан по рации рапортует. Вся эта история собирает толпу. Капитан отвлекает из рюкзака траву. А там, прикинь, ТГшка, пуэрчик, да хм. Мне нечего сказать этому лаку. Я чувствую траву. Хочешь курни, я всегда отломлю. Я этой траву тебе сам забью в папиросу. Просто курни, капитан, к чему вопросы? Он не разделил мое настроение. И мы проследовали в линейное отделение. Там собрался целый консилиум. Нюхают, курят.
хотят закрыть Василия. Да растет, да сушит, да фасует. Для употребления используют специальную посуду. Хотите сделать это дело подсудным? Статья 228 со специальным чайным подпунктом. Конфискация яда, яда и гуга. Слава богу, там есть люди, намутили пресс-круга. В Москве по прилету я в линейную управу. Ученый капитан, продегустировали отраву. На легкой штучке, глаза как будто не курил Ташкент. Я насчет чая, точнее насчет его возврата. А он мне шепотом: да, я не оделся куда-то. Люблю чай, как панда любит бамбук. Так же, как любит ветрюк и траву. В чайной кухне без обмана, нет, это не трюк. Просто в чай. Мы получили подкрепление. Всегда имею десяток граммуль. Да весь состав у из моих рук и кипятку. Распасованный вес или спрессованный круг. Это чай, я имею в виду. Люблю чай, панда любит бамбук. Так же, как любит ветрюк и траву. В чайной кухне без обмана, нет, это не трюк. Просто в чайник на бреду. Присыплю всегда имею десяток граммуль. Да весь состав у них в моих руках и петли. Распособленный вес или спрессованный круг. Это чайник пьяниц, имею в виду. ЧП, это чайник пьяниц. Респект всем нашим людям. Кто чайком убивается жестоко. От Калининграда до Владивостока. Евгений Борисович, Митяю, Кози. Из Кости Кутаганский. Всем, с кем начинали, с кем продолжаем. Засыпной, чесованный, куэрчик, как он пау, ты кэшечка. Ноги или по дэшечке, по чашечкам, стаканчиком. Убивает клан, пари заваривай. И пари не запаривай. Это чайный пьянец. Курсы. Такие цены. Реальность. Масло 1782%. 400 грамм. 299 рублей. 99 копеек. Акция действует с 24 рублей. Только сегодня. Thank you.
друзья, чтобы убедили их, что любовь — это галиманья. Ты прешься с ней по быстрой жизни крутого литья, но придет депрессы в твоих эрах, вновь буду пить я. Специально для всех бывших самое грустное интро. С кем так легко дойти от смайлика в чате до вирта. Спасибо вам за все и сори за сори, девчули. Не растворяйтесь в иллюзорном рисованном чуде. Залип в узор на ее кружеве с глупой ухмылкой. Была как лед минуты раньше и стала вдруг пылкой. Жадно упиваемся похотью вдоволь. Все это длится где-то месяц, но он не медовый. Я так привык, не попрощавшись, сливаться с радаром, вновь пропустив ни одну серию сильных ударов. В новом году мы напишем о старом, пряча личное в смарт, пристальный взгляд за Максмара. Пока ты на фоне жизгари, не хотим, чтобы нас сейчас искали. Ты очень клюво смотришься в кадре, тейтланд накрывает вискарик. Не хотим, чтобы нас сейчас искали. Ты очень клюво смотришься в кадре. Но давай обойдемся без камер. Записал в телефон, посветил не тебя, снял твой белый телефон. И опять похудел, извинений не хотел, но пришлось все забыть. На ней нету белья, думал, все по любви, но нет. Она так долго ждала, это интро. Пока играет бит, кто-то докурит до фильтра. Он с чипа-чипом на альбоме, неплохо вида. Стою и жалуюсь в микро, как будто я беда. Сколько ягода, мне надоел твой аромат. Сакадема на подол, прямо через караван. У меня тут пару дам, но все в разных городах. Лишь татухи на руках, на память все на рукавах. Искали, ты очень клюво смотришься в кадре. Тейтланд накрывает вискарик. Покали люты на фоне жизгари. Не хотим, чтобы нас сейчас искали. Ты очень клюво смотришься в кадре. Ну давай обойдемся без камер. Сыр. Ты ведь ждала, чтобы стал я другим. Ветерок в окно дует, пара странная кайфует. Своя куба на балконе, зато мир как на ладони. Ветерок в окно дует, пара странная кайфует. Своя куба на балконе, зато мир как на ладони. Давай сыграю на фортепиано. От моих аккордов ты будешь пьяная. Рисую пальмы, включу вентилятор. Если будет скучно, наберу ребятам. Странная любовь у нас расслабляет, да, дешевый матрас. Эконом класс просто, но с душой. Еще немного накроет нас волною. Пой со мною, летай со мною. Давай из ведер водой ледяною. Круто сегодня, завтра не важно, свой самолет, и пусть он бумажный. Только с тобой хочу глупости делать. Давай из черного сделаем белое. Я тебя так люблю, давай без грусти. Скоро нас отпустит. Нам
Наши батареи готовы к залпу. Разведчик готов к вылету. Летит в окно, дует парастанная, кайфует своя куба на балконе. Зато мир как на ладони. Ветерок в окно, дует парастанная, кайфует своя куба на балконе. Зато мир как на ладони. Ветерок в окно, дует парастанная, кайфует своя куба на балконе. Зато мир как на ладони. Ветерок в окно, дует парастанная, кайфует своя куба на балконе. Зато мир как на ладони. Полыхает огонек моей лички. Этот противника.